Мужчины, знакомо ли вам это чувство полного краха? Тот момент ужаса, когда в самый разгар интимной близости с любимой женщиной все неожиданно обрывается, словно время остановилось. То, что секунду назад демонстрировало вашу мужскую мощь, внезапно предательски вас подводит, как будто этой силы никогда и не существовало. Ваша супруга смотрит с недоумением, пытается ободрить и произносит, что вы, вероятно, переутомились, но за этими словами вы ясно читаете огорчение и растерянность. В этот момент вся ваша мужская уверенность рассыпается в прах, и вы ощущаете себя самым беспомощным и никчемным человеком на планете. Но не теряйте надежды, выход существует. Сегодня я поделюсь с вами методикой восстановления потенции через точечный массаж, который можно выполнить в критический момент без медикаментов, хирургических вмешательств и походов к специалистам. Достаточно всего 10 секунд правильного воздействия на конкретную точку, и вы станете свидетелем настоящего преображения. Ваша мужская сила вернется в полном объеме, и, что особенно ценно, ваша спутница даже не догадается о произошедшем. Здравствуйте, меня зовут Ксения Хромова, мне 45 лет. Я специалист по мужскому здоровью из Санкт-Петербурга. Вот уже более 15 лет я помогаю мужчинам вернуть потерянную уверенность и восстановить здоровье. За эти годы ко мне обратились тысячи пациентов, и практически все озвучивали одну и ту же проблему. Доктор, если бы проблема была с самого начала, это было бы не так мучительно, но когда все исчезает в самый важный момент, я просто не могу встретиться взглядом с супругой, и это происходит регулярно. Теперь спальня вызывает у меня только страх и тревогу. Прежде чем продолжить слушать, напишите, откуда вы. Очень интересно узнать географию моих слушателей. Понимаете, такое ослабление – это не просто досадная случайность. Это тревожный сигнал, который подают ваши кровеносные сосуды, сердечная мышца и гормональная система. Известно ли вам, что игнорирование этого предупреждения через несколько лет может обернуться инфарктом миокарда или инсультом головного мозга? Вы пробуете набраться храбрости с помощью спиртного, используете непроверенные стимулирующие средства или заказываете сомнительные капсулы через интернет. Это все равно, что заливать горящий дом керосином. Возможно, вы получите временное улучшение, но в итоге это прямой путь к разрушению вашей сердечно-сосудистой системы. То, что я вам сегодня расскажу, это знание, которое столетиями хранилось в тайне. Древняя методика точечного массажа для возрождения мужской потенции. И главная точка в этой системе – это гуань-юань, находящаяся в нижней части живота. Если вы освоите правильную технику ее стимуляции, ваша партнерша в спальне будет поражена и восхищена, а вам больше никогда не придется переживать унижение. А в завершении видео я абсолютно бесплатно расскажу о массаже еще двух волшебных точек Цзу Саньли и Юн Цюань, которые многократно усилят положительный эффект. Такие знания – это возможность, которая появляется раз в жизни. Не прерывайте просмотр и досмотрите до конца, Напишите в комментариях, откуда вы и из какого города. Мне важно знать, где живут мои зрители. Прежде чем мы продолжим, подпишитесь на мой канал и поставьте лайк. Если вы готовы внимательно слушать, напишите в комментариях цифру 2. А теперь мы приступаем к занятию, которое кардинально изменит вашу интимную жизнь и все ваше будущее. 4 месяца назад в мой кабинет зашел весьма представительный мужчина. С первого взгляда было видно успешного предпринимателя. Дорогой, безупречно сидящий костюм, ухоженная внешность, уверенная речь. Это был Павел Сергеевич, 62 года, руководитель крупной логистической компании с многомиллионными оборотами. Но как только этот мужчина присел напротив меня, он опустил взгляд и глубоко выдохнул. Человек, который с ничего не давало результата, только желудок страдал, и на следующее утро мучила головная боль. В итоге он даже предложил супруге расстаться. Я сказал ей, что больше не могу выполнять свои супружеские обязанности, и предложил найти достойного мужчину и быть счастливой. Я считал, что так для нее будет правильнее, но она крепко обняла меня и со слезами ответила: «Мне нужна не твоя физическая сила, мне нужен ты как человек. Давай вместе обратимся к специалисту, мы преодолеем это вместе».
Вот почему я, преодолев стыд, пришел к вам, доктор. В дрожащем голосе Павла Сергеевича слышалась вся боль мужчины, чья гордость, которую он выстраивал всю жизнь, обрушилась. Я ободряюще коснулась его плеча и сказала, что «Павел Сергеевич, вы прошли через многое, и то, что вы пришли сегодня, это проявление настоящего мужества. Но вы должны ясно осознать одну вещь. То, что сейчас происходит с вашим организмом, это не потому, что вы в чем-то виноваты или недостаточно хороши. Напротив, это отчаянный и в некотором роде даже спасительный сигнал вашего организма, который взывает: «Хозяин, обрати внимание, если так продолжится дальше, случится катастрофа». Павел Сергеевич посмотрел на меня с недоумением. Представьте, что в здании износились старые коммуникации, где в первую очередь появится течь. Безусловно, в самом уязвимом месте из самого отдаленного крана вода начнет просачиваться, а не хлестать мощным потоком. Ваш организм сейчас находится в аналогичном состоянии. То, что проблема проявилась в самом деликатном месте, означает, что серьезные неполадки начались во всей сосудистой системе, включая сосуды, питающие ваше сердце и головной мозг. То, что вы обратили внимание на этот сигнал сейчас, это большая удача. Только тогда выражение лица Павла Сергеевича изменилось. Похоже, он осознал, что его проблема — это не просто деликатный вопрос, а серьезная проблема здоровья, напрямую связанная с его жизнью. Вам кажется, что история Павла Сергеевича — это про кого-то другого? Совсем нет. Ваши трудности в спальне могут быть последним предупреждением, который посылает ваш организм. Но возможность исправить ситуацию еще есть. Прежде чем коммуникации окончательно выйдут из строя, мы можем устранить проблему и укрепить систему. Совсем скоро я поделюсь с вами удивительным методом, который обновит вашу сосудистую систему. А теперь перейдем к самому главному. Мужчинам, оказавшимся в таком же положении, как Павел Сергеевич, я, прежде чем назначать медикаменты, предлагаю вместе изучить устройство нашего организма. Речь пойдет о принципах функционирования нашего тела, которые мы считали понятными, но на самом деле трактовали совершенно неверно. Современная медицина рассматривает наш организм как механизм. Сердце — это насос, сосуды — трубопровод, кровь — жидкость. Поэтому, когда возникает неполадка, она либо искусственно увеличивает мощность насоса сердечными гликозидами, либо принудительно расширяет трубы с сосудорасширяющими препаратами. Препараты для лечения эректильной дисфункции функционируют по тому же принципу, но это не может быть фундаментальным решением. Если создать слишком высокое давление в изношенной системе, она в конце концов разрушится. Я еще глубже поняла эту истину несколько лет назад. Однажды, будучи совершенно вымотанной морально и физически, я отправилась в один восстановительный центр в предгорьях Урала. Там я встретила совершенно уникального человека. Это был седовласый профессор 78 лет с длинной бородой, который всю жизнь практиковал иглоукалывание и рефлексотерапию. Однажды за чашкой травяного чая я поделилась с ним своими размышлениями о границах современной медицины и трудностях, с которыми сталкиваются мужчины. Он спокойно улыбнулся и задал мне вопрос, который полностью изменил мой подход к терапии. «Ксения», — сказал он, — «западная медицина видит русло, но не замечает шлюзов. Чтобы текла полноводная река, русло должно быть широким, это правда. Но если не открыть шлюзы, которые регулируют поток, вода не потечет, каким бы широким ни было русло. В нашем организме есть множество каналов, по которым течет жизненная энергия ЦИ. И на каждом из этих каналов есть очень важные регуляторы. Древние называли эти регуляторы акупунктурными точками. Проблемы с потенцией возникают не только потому, что канал сузился, но, что более существенно, потому что в нужный момент регулятор оказался плотно закрыт. Не нужно думать только о том, как силой протолкнуть поток с помощью лекарств. Нужно найти способ, который откроет этот регулятор. В тот момент мне показалось, будто пелена спала с моих глаз. Именно так мы были сосредоточены только на русле, сосудах, но совершенно упустили из виду важность регуляторов, которые управляют потоком энергии в нашем теле акупунктурных точках. Лекарство — это как искусственное наводнение, которое силой прорывает плотину.
А точечный массаж– это мудрый способ своими руками найти правильный подход и мягко открыть систему. С того дня я начала углубленно изучать литературу по восточной медицине. Я обнаружила, что сочетание анатомических знаний современной медицины с тысячелетней мудростью традиционной медицины дает поразительные результаты. Акупунктурная точка– это не просто место на коже. Под ней находится узел, где сложно переплетаются множество нервных окончаний и кровеносных сосудов. Современная наука подтверждает, точное воздействие на эти узлы посылает прямой сигнал в мозг, который дает команду расширить сосуды в определенной зоне, стимулирует производство гормонов и даже снимает психологическое напряжение. Ваш организм– это гораздо более сложная и удивительная система, чем вы представляете. Внутри вас дремлет великая сила самовосстановления и исцеления. Сейчас я открою вам 3 золотых ключа, которые пробудят этого спящего великана. 3 чудодейственные точки– это фундаментальный метод оздоровления, который восстанавливает одновременно и тело, и психику, и о котором вам никогда не расскажут в обычной поликлинике. Но прежде чем мы изучим эти точки, нужно выполнить кое-что обязательное. Прежде чем наливать воду в дырявый сосуд, нужно сначала устранить пробоины, не так ли? Если вы не избавитесь от 4 губительных привычек, о которых я сейчас расскажу, то никакой массаж и никакие дорогостоящие лекарства вам не помогут. Это как 4 наемных убийцы, которые уничтожают вашу мужественность. Первый убийца– алкоголь. Многие мужчины, чтобы набраться храбрости или создать романтическую атмосферу, выпивают рюмку-другую перед близостью. Это худшее решение. Алкоголь на короткое время расслабляет нервную систему, но расплата за это жестока. Он нарушает работу нейромедиаторов, ослабляя сигнал об эрекции, идущий от мозга к половому органу. Кроме того, он сначала временно расширяет сосуды, а затем, наоборот, резко их сужает, из-за чего поддерживать эрекцию становится крайне трудно. Алкоголь– это коварный вор, который крадет вашу силу. Второй убийца– курение. Если вы все еще курите, то вы каждый день отравляете свой половой орган. Никотин и тысячи других токсичных веществ– главные виновники сужения и уплотнения сосудов. Сосуды, ведущие к половому органу, одни из самых тонких в нашем организме, поэтому они страдают в первую очередь. Курящие мужчины в 2 раза чаще страдают от эректильной дисфункции, и наступает она значительно раньше. Бросайте курить немедленно – это единственный способ спасти не только ваши легкие, но и вашу мужественность. Третий убийца– малоподвижный образ жизни и лишний вес в области живота. Считаете, что с возрастом появление живота и потеря мышечной массы – это нормально? Этот жир-монстр, пожирающий вашу мужественность. Жировая ткань вырабатывает фермент ароматазу, который превращает мужской гормон тестостерон в женский эстроген. То есть чем больше у вас живот, тем больше ваше тело феминизируется. Кроме того, недостаток движения ослабляет мышцы нижней части тела. Мышцы бедер и ягодиц– это второе сердце, которое мощно закачивает кровь в паховую область. Если эти мышцы слабы, ослабление эрекции– закономерный результат. Четвертый убийца– недостаток сна. Вы спите меньше 5 часов в сутки. Сон– это не просто отдых, это время, когда наш организм восстанавливает повреждения, полученные за день, и наиболее активно вырабатывает мужские гормоны. Тестостерон синтезируется в основном во время фазы глубокого сна. Если вы не высыпаетесь, эта фабрика не может работать должным образом. В конечном итоге это приведет к полному истощению мужской функции. Алкоголь, курение, гиподинамия, недосып. Изгоните этих 4 убийц из своей жизни сегодня же. Это не просьба, это настоятельная рекомендация. Даже просто отказавшись от них, вы увидите, как ваше тело начнет удивительно быстро восстанавливаться. И именно в этот момент чудодейственные точки, о которых я сейчас расскажу, дадут вашему телу крылья. Итак, наконец, момент, которого вы так ждали. Я открываю вам первую чудодейственную точку, волшебный переключатель, который в тот самый критический момент, когда силы внезапно покидают вас, за 10 секунд тайного воздействия в спальне снова сделает вас твердым, как гранит. Ее название– Гуань-Юань.
В переводе это означает «врата изначальной ци». Это настоящий командный центр мужской энергии, где собирается и откуда берет начало вся жизненная сила ян нашего тела. Правильная стимуляция этой точки подобна открытию мощного шлюза. Мощный поток энергии устремляется вниз живота и пробуждает дремлющую силу. Найти ее очень просто. Прямо сейчас, слушая меня, прикоснитесь к своему животу. Сначала найдите пупок, от центра пупка отмерьте вниз ширину 4 ваших пальцев указательного, среднего, безымянного и мизинца. Точка, где окажется ваш мизинец, и есть гуань-юань. Нашли? А теперь я научу вас, как правильно на нее воздействовать. Это очень важно, просто легкое прикосновение не даст никакого эффекта. Сначала спокойно выдохните и расслабьте тело. Затем большим пальцем или сложенными вместе указательным и средним пальцами начните плавно давить на точку гуань-юань. Важно давить не просто на кожу, а с ощущением, что вы стремитесь вглубь. Сначала вы можете почувствовать легкую боль или ломоту. Это очень хороший знак. Это доказывает, что в этом месте был застой. Достигнув этой точки легкой болезненности, удерживайте давление и в течение 10 секунд мягко массируйте по часовой стрелке, рисуя круги. Считайте про себя 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. В экстренной ситуации во время близости можно не рисовать круги, а просто глубоко нажимать и удерживать 10 секунд. Даже после 10 секунд такого воздействия вы почувствуете, как из глубины живота поднимается что-то горячее и мощное. Это ощущение похоже на то, как в холодном доме растапливают печь. Это теплая энергия и есть кровь, приливающая к вашему органу. Я рассказала об этом методе своему пациенту Павлу Сергеевичу. Поначалу он был настроен скептически. «Доктор, это действительно поможет?» Несколько раз переспросил он. Я дала ему домашнее задание в течение недели каждый вечер перед сном по 5 минут массировать эту точку. Через неделю Павел Сергеевич вошел в мой кабинет совершенно другим человеком. На его лице играла уверенная улыбка, а голос был полон энергии. «Доктор, случилось чудо. Несколько дней назад у нас с женой была близость, и снова наступил тот тревожный момент. Ну вот, опять неудача, подумал я, и у меня потемнело в глазах. Но тут я вспомнил ваши слова. Я незаметно положил руку на живот и нажал на гуань-юань. И клянусь, не прошло и 10 секунд, как моя угасающая сила снова гордо возродилась. Жена ничего не заметила. В ту ночь я одержал самую блистательную победу за последние несколько лет. Голос Павла Сергеевича дрожал от радости. Он обрел не просто успех в постели, он вернул утраченную уверенность в том, что может контролировать собственное тело. Точка гуань-юань – это не просто скорая помощь в экстренной ситуации. Ежедневный массаж этой точки согревает низ живота, стимулирует выработку мужских гормонов, улучшает циркуляцию крови и энергии и фундаментально меняет ваше тело. Но это только начало. Если гуань-юань – это ключ зажигания, который запускает двигатель нашего тела, то две другие точки, о которых я расскажу, это турбонаддув и полный привод, которые поднимут мощность двигателя до максимума и передадут эту силу до самых кончиков пальцев. Далее я раскрою секрет точки Цзу Сань Ли, которая пробуждает силу в ногах и позволяет черпать энергию Земли. Не пропустите. Итак, мы научились открывать шлюз командного центра мужской энергии точки Гуань-Юань. Теперь по вашему животу начал течь теплый поток энергии. Но каким бы полноводным ни был этот поток, чтобы доставить его в каждый уголок тела, нужен мощный насос. Роль этого насоса выполняют ваши ноги, а переключатель, который выводит мощность этого насоса на максимум, это точка Цзу Сань Ли. Древняя поговорка гласит, что не путешествуй с тем, кто не прижигает точку Цзу Сань Ли. Это говорит о том, насколько важна эта точка для жизненной силы и выносливости нашего тела. Регулярная стимуляция Цзу Сань Ли укрепляет ноги, снимает усталость и наполняет все тело энергией. Естественно, мужская сила от этого тоже становится только мощнее. Как ее найти?
Очень просто. Сядьте на стул и согните ногу в колени под прямым углом. Положите ладонь на коленную чашечку. Ваш безымянный палец окажется на внешней стороне голени, где вы нащупаете слегка выступающую мышцу. Нажмите на самую выпуклую часть этой мышцы, место, где вы почувствуете пронзительное, но приятное ощущение, и есть цзу саньли. Нашли? Эта точка также является важнейшим центром, управляющим энергией пищеварительной системы. Ведь чтобы получить энергию, мы должны есть и переваривать пищу. Не так ли? Стимуляция дзу саньли– это как запуск турбины на электростанции нашего тела. Только когда электростанция работает хорошо, электричество поступает во весь дом. Так и здесь. Только при хорошем пищеварении энергия может мощно дойти до нижней части вашего тела. Среди моих пациентов был Виктор Алексеевич, 64 года, который страдал от хронического расстройства пищеварения и, как следствие, эректильной дисфункции. Постоянное вздутие и слабость не позволяли ему проявлять себя в постели. Вместо других назначений я посоветовала ему завести привычку массировать точку дзу саньли по 5 минут после каждого приема пищи. Сначала он тоже сомневался, какая связь между пищеварением и мужской силой, но уже через 2 недели он пришел ко мне с сияющим лицом. «Доктор, это просто невероятно. С тех пор, как я начал массировать дзу саньли, прошло хроническое вздутие, которое мучило меня всю жизнь. Улучшился аппетит, а по утрам я просыпаюсь с такой легкостью в теле, будто парю. Но самое поразительное, вечером у меня появилась совсем другая сила. Раньше я о таком и мечтать не мог. А теперь я чувствую, как из живота поднимается какая-то мощная теплая волна». И наш организм– это не набор отдельных деталей, это тонко настроенная система. Только когда органы пищеварения сильны, их энергия опускается вниз и помогает работе почек. А только при сильной энергии почек мужская сила может проявиться в полной мере. Как правильно стимулировать цзу саньли? Большим пальцем надавливайте на точку до появления ощущения ломоты. Удерживайте 10 секунд, затем медленно отпустите. Повторите несколько раз. Можно также массировать круговыми движениями. Если вы чувствуете, что силы покидают вас во время близости или ощущаете усталость после, массаж этой точки значительно ускорит восстановление. Но лучше всего выработать привычку массировать ее каждый день. Когда смотрите телевизор или просто сидите, неосознанно разминайте эту точку, вы и не заметите, как ваши ноги станут сильными, а тело наполнится неиссякаемой энергией. Итак, мы изучили точку зажигания гуань-юань и точку мощности цзу-сань-ли. Осталось последние ворота, которые позволят этой энергии прочно укорениться в земле и соединят энергию неба и земли. В следующей части я раскрою вам секрет Юн-Цюань, источника жизни, спрятанного в самой глубине нашего тела. Мы зажгли искру энергии внизу живота Гуань-Юань и разожгли пламя в ногах Цзу-Саньли. Теперь пришло время получить последний ключ, который распределит эту энергию по всему телу и укрепит корни нашего организма. Его имя Юн-Цюань. В переводе это означает «бурлящий родник». Это точка, расположенная на стопе, единственный канал, через который энергия нашего тела напрямую контактирует с землей, и важнейшее место, где зарождается энергия почек. В восточной медицине почки– это не просто орган для фильтрации мочи, а источник жизненной энергии и ключевой орган, отвечающий за сексуальную силу. Стимуляция Юн-Цюань– это как подача живительной воды в иссохшую землю, что укрепляет корни нашего древа жизни. Знаете, в чем одна из главных проблем современного человека? В дисбалансе жар вверху, холод внизу. Из-за стрессов и постоянных мыслей голова всегда горячая, а низ живота и ноги, где нарушена циркуляция, остаются холодными. Это как если бы котел в доме раскален, а батареи в комнатах ледяные. В таком состоянии не может быть здоровой жизнедеятельности, и мужская функция, естественно, ослабевает. Точка Юн-Цюань– самый мощный переключатель для решения этой проблемы. Стимуляция стопы заставляет горячую энергию из головы опускаться вниз, а холодную энергию с ног подниматься вверх. Происходит гармонизация, подъем воды и опускание огня.
Это тот же принцип, что и в системе отопления, где циркуляция горячей и холодной воды согревает дом. Найти ее очень легко. Снимите обувь и носки и посмотрите на свою стопу. Сильно согните пальцы ног внутрь. В передней трети стопы вы увидите впадину в форме буквы V. Это и есть точка Юнцюань. Лучший способ ее стимуляции – мягкий массаж перед сном после теплой ножной ванны. Обхватите стопу обеими руками и большими пальцами, плавно нажимайте и отпускайте точку. Вы почувствуете, как приятное расслабляющее ощущение расходится по всему телу. Всего 5 минут такого массажа, и ваша голова станет ясной, напряжение уйдет, и вы погрузитесь в глубокий целительный сон. Я уже говорила, что недостаток сна – один из худших убийц мужских гормонов. Массаж Юн-Цюань – лучшее натуральное снотворное. Во время глубокого сна наш организм самоисцеляется и активно вырабатывает тестостерон. У меня был пациент Андрей Николаевич, мужчина 68 лет, который страдал от бессонницы на фоне сильного стресса и, как следствие, снижения мужской функции. Он попал в замкнутый круг, не мог уснуть, поэтому был уставшим. Из-за усталости не было уверенности, из-за неуверенности боялся близости и из-за этого снова не мог уснуть. Вместо лекарств я посоветовала ему завести привычку каждый вечер массировать Юн-Цюань. Через месяц он сказал мне: «Доктор, за последние 10 лет я так сладко не спал. Только голова касается подушки, и я уже сплю, а утром просыпаюсь легкий, как перышко». Но самое удивительное, как только я начал высыпаться, ко мне вернулось то самое утреннее приветствие из юности. Такое чувство, будто я вернул себе молодость. Итак, теперь у нас в руках 3 золотых ключа Гуань-Юань, Цзу-Сань-Ли и Юн-Цюань. Точкой Гуань-Юань мы зажигаем искру в животе, с помощью Цзу-Сань-Ли усиливаем пламя в ногах, а через Юн-Цюань распределяем это тепло по всему телу от головы до пят. Ежедневная стимуляция этих 3 точек запустит в вашем теле великий процесс самоисцеления без всяких лекарств. Мы научились нажимать на 3 мощных переключателя, которые пробуждают спящую энергию нашего тела. Уже одно это начнет менять ваш организм. Но если вы хотите настоящих перемен, нужно изменить и то, чем мы наполняем наш дом, то есть пищу. Мы заделали дыры в бочке, избавились от вредных привычек, открыли забитые шлюзы точечным массажем. Теперь пришло время наполнить ее чистой и питательной водой. 3 продукта, о которых я расскажу, это нечто совершенно иное, чем общеизвестные афродизиаки. Они не вызывают кратковременного возбуждения. Это настоящие эликсиры, которые чистят ваши сосуды, улучшают качество крови, поставляют сырье для мужских гормонов и меняют ваш организм на фундаментальном уровне. Первый эликсир – помидоры. Этот красный рубин с грядки – настоящий дар природы для мужчин. Вещество ликопин, которое придает помидорам красный цвет, это мощный очиститель, который счищает жировые отложения и шлаки со стенок наших сосудов. Очевидно, что кровь может течь мощным потоком только по чистым и широким сосудам. Кроме того, многочисленные исследования доказали, что ликопин чрезвычайно эффективен для профилактики рака простаты, а здоровая простата – залог сохранения мужской силы на долгие годы. Важно, ликопин усваивается в десятки раз лучше, если есть помидоры не в сыром, а в приготовленном виде с маслом. Приготовьте сегодня на ужин помидоры, тушеные на оливковом масле. Второй эликсир – орехи, особенно миндаль и грецкий. Орехи малы, но в них сконцентрирована огромная жизненная энергия. Аминокислота аргинин, которой много в орехах, это ключевое сырье для производства оксида азота, который расширяет сосуды. Я уже упоминала, что препараты для эрекции имитируют действие именно этого вещества. Регулярное употребление орехов – это как ежедневный прием малой дозы натурального лекарства для потенции. Кроме того, здоровые жиры в орехах – обязательный материал для синтеза тестостерона. Заведите привычку съедать горсть орехов в день вместо печенья или бутербродов. Третий эликсир – жирная рыба. Скумбрия, сайра, лосось. Омега-3 жирные кислоты, содержащиеся в этой рыбе. Лучшее питательное вещество для очищения нашей крови.
С возрастом из-за жирной пищи и стресса наша кровь становится более густой и вязкой. Такая кровь легко образует тромбы и нарушает кровообращение. Омега-3 делает вязкую кровь более жидкой и чистой, помогая ей беспрепятственно доходить до самых тонких сосудов. Только чистая кровь сможет мощным потоком достичь того самого места. Ешьте запеченную или приготовленную на пару рыбу хотя бы 2 раза в неделю. Помидоры, орехи, жирная рыба. Запомните эти 3 продукта. Если вы будете регулярно их употреблять и при этом массировать 3 точки, о которых я рассказала, ваше тело, словно идеально отлаженный и заправленный лучшим топливом элитный автомобиль, снова будет готово к стремительному движению вперед. Итак, мы избавились от вредных привычек, изучили чудодейственные точки, начали правильно питаться. Ваше тело почти в идеальной готовности, но осталась одна последняя вершина, которую нам нужно покорить. Это ваш мозг, то есть ваш разум. То ужасное воспоминание о прошлой неудаче, тревога, а что, если сегодня это повторится? Именно этот страх – самый грозный враг, который сводит на нет все ваши усилия. Наш мозг устроен просто. В момент страха и тревоги он объявляет чрезвычайное положение во всем теле. Симпатическая нервная система перевозбуждается, сосуды сужаются, и вся энергия концентрируется на выживании. В таком состоянии ни один мужчина не может проявить свою силу. И это не потому, что у вас слабая воля. Это абсолютно нормальная физиологическая реакция. Так как же усмирить этого монстра по имени тревога? Ответ находится в неожиданном месте, в разговоре с вашей женой. Тот самый Павел Сергеевич, даже после того, как его тело восстановилось, еще некоторое время страдал от этой тревоги. Я дала ему необычное задание – поговорить с женой, откровенно о своих страхах. Поначалу он категорически отказывался. «Доктор, как я могу признаться жене, что боюсь оказаться несостоятельным в постели? Это же окончательно убьет мой авторитет». Но я настояла, объяснив, что откровенность – это не слабость, а сила. Через неделю он вернулся ко мне со слезами на глазах. «Доктор, я набрался смелости и рассказал жене обо всем, о своих страхах, о том, как мучительно переживаю каждую неудачу». Знаете, что она ответила? Она обняла меня и сказала: «Милый, я люблю тебя не за твою силу в постели. Я люблю тебя за то, какой ты человек, за нашу совместную жизнь, за то, что ты рядом. Давай не будем торопиться, будем просто наслаждаться близостью друг друга». После этого разговора словно огромный камень свалился с моих плеч. В следующий раз, когда мы были вместе, я не думал о результате, не боялся неудачи. Я просто наслаждался моментом близости с любимой женщиной. И знаете что? Все прошло великолепно, как в молодости. Видите, ваша жена не враг, а ваш самый верный союзник. Она хочет вашего счастья не меньше, чем вы сами. Откровенный разговор снимет груз с ваших плеч и освободит от оков страха. Когда вы перестанете бояться неудачи, ваше тело само вспомнит, как нужно действовать. Есть еще одна техника, которая поможет успокоить разум. Это дыхательное упражнение, которое я называю дыханием воина. Перед близостью или в момент тревоги сядьте удобно, закройте глаза, сделайте глубокий вдох через нос на счет 4, задержите дыхание на счет 4, затем медленно выдохните через рот на счет 8. Повторите 5 раз. Это простое упражнение переключит вашу нервную систему из режима тревоги в режим спокойствия. Ваши сосуды расслабятся, сердцебиение замедлится, и к вам вернется контроль над телом. Помните, ваша проблема – это не приговор, а временная трудность, которую можно и нужно преодолеть. Тысячи мужчин прошли этот путь до вас и вернули свою силу. Павел Сергеевич, о котором я рассказывала, сейчас живет полноценной жизнью. Недавно он прислал мне письмо: «Доктор, спасибо вам за то, что вернули мне не только мужскую силу, но и радость жизни. Мы с женой как будто заново влюбились друг в друга. Я снова чувствую себя настоящим мужчиной». Дорогие мужчины, я поделилась с вами всеми секретами восстановления мужской силы. 3 чудодейственные точки: правильное питание, избавление от вредных привычек и работа с психологическим состоянием. Это комплексный подход, который изменит вашу жизнь. Начните применять эти знания уже сегодня. Каждый день массируйте точки гуань-юань,
Цзу Сань Ли и Юн Цюань. Измените свое питание. Откажитесь от вредных привычек, поговорите откровенно с женой. Не ждите завтрашнего дня, начните прямо сейчас. Пока вы слушаете меня, найдите точку Гуань-Юань и помассируйте ее. Почувствуйте, как тепло разливается по вашему животу. Это первый шаг к вашему возрождению. Помните, вашему телу нужно время на восстановление. Не ждите мгновенного чуда, но будьте уверены, изменения обязательно произойдут. Через неделю вы почувствуете прилив энергии, через месяц заметите улучшение эрекции, а через 3 месяца вы станете совершенно другим человеком. Я верю в вас. У вас все получится. Ваша мужская сила не исчезла, она просто временно спит. И теперь у вас есть все ключи, чтобы ее разбудить. Применяйте полученные знания, будьте терпеливы и последовательны. И совсем скоро вы снова почувствуете себя настоящим мужчиной. Желаю вам здоровья, силы и счастливой жизни. До встречи на моем канале. Подписывайтесь, чтобы не пропустить новые видео о мужском здоровье.